Всем привет, друзья! У нас дождь на улице. Сейчас прекратился, все утро шел. Ребята, все мокрое на балконе, видите? Вообще. Погода изменилась, холодина. Прям холодно, ветер холодный. Очень холодно. Не помню, сказала я вам привет. Всем привет, народ и друзья, и ребята. Не знаю, как даже уже на вас говорить. Сегодня у нас новый день. Сыночка в школу отвела, доча ушла в школу тоже. Последние 2 недели им осталось вот учиться, эту неделю и ту неделю. И все, и 6 недель будут дети отдыхать. Муж сейчас уезжает в командировку. Ему 750 километров аж ехать надо. Вот такие дела, друзья. А я буду сейчас попылесосила, все по стекла понатирала. Кухню, туалет помыла. Ну, все везде убралась, порядки навела, ребята. Сейчас буду готовить кушать. Спросила у детей, что будете. Они макароны. Ну, говорю, давайте по-флотски тогда. Сейчас макароны по-флотски приготовлю. И... О, села на окошко птичка. Макароны по-флотски приготовлю и салатик сделаю с огурцов, с помидор. С маслом. Такой будет обед у нас, ребята. Ну, сейчас сначала надо приготовить. Потом в школу бежать за сыночком. Выходные прошли. Вчера я так с семьей чисто провели день. Туда, туда, туда. И день прошел. Суббота, день рождения весь день. С 2 часов были на день рождения. Поэтому, ребята, так вот выходные пролетели. И опять рабочие дни. Еще и погоды нету. Я сегодня прям в плаще ходила уже от дождя. И холодно, и темно. То светло, то солнце выходит, то опять темно. О, боже мой, птица напугала. Вот так, ребята. Пойдем сейчас с вами кушать готовить. Все знают, что такое по-флотски, конечно. Ну, я просто для своей семьи буду готовить. И возьму вас с собой, ребята. А, ребята, вспомнила еще. Кто у меня народ, какой, я не знаю, откуда, что. Я смотрю с многих стран, ребята, смотрите меня. Спасибо вам большое. Хотела спросить у вас совет. Может, кто-то может посоветовать, чем уничтожить муравьев. У нас на даче, на террасе прям муравьев куча целая. Все, песок весь вытаскивают из-под плит. И много-много муравьев. И весь песок уже опять куча там. Мы вчера пошли на дачу, там опять все, полная терраса в песке. Муравьи творят такое. Ребята, посоветуйте, может кто-то есть у меня на канале, кто меня смотрит. Чем можно потравить муравьев, чтобы они исчезли. Если есть кто-то, ребята, кто знает, у кого-то может дом, у кого-то дача, у кого-то еще что-то, посоветуйте, если можно. Буду очень благодарна. Спасибо, если что, заранее. Все, друзья, я на кухне уже. Быстренько лук нарезала, головку лука. 500 грамм фарша у меня здесь разморозила. И такие макароны буду отваривать. Вот такие, друзья, видите, мелкие такие, не сильно крупные. Все, сейчас налью масло и буду фарш, лук кидать туда. Все, друзья, будем готовить по-флотски. Макароны по-флотски будем готовить. Сейчас налью масло в сковородочку. Ну, все знают, как это готовить, я думаю, макароны по-флотски. Ну, я готовлю для своей семьи и показываю вам, ребята. Может, кому-то интересно. Сейчас фарш весь туда положу, свои 500 грамм. Муж уехал в командировку. Дети в школе, как я и говорила. Ребята, я сейчас приготовлю обед. И побегу за сыночком в школу, потому что уже время
быстро-быстро приготовить обед и бежать только за сыном в школу. Потом, сами понимаете, уроки делать надо. То-то. Такие дела, ребята. Все как у всех, когда дети есть. И когда замужем. Готовки, уборки, уроки. Потом, когда уже все это сделал, конечно же, можно уже или дальше какие-то работы по дому надо делать, или что-то можно, например, картину поделать. Вот если будет сегодня время, то сяду еще чуть-чуть картину поделаю вечером. Вот так, ребята. Все, фарш положила. Фарш. Лук, головка большая. Тоже сюда. И специи буду сейчас сразу сыпать, ребята. Соль, чайная ложка. И еще, наверное, пол-ложечки. Больше не надо, я думаю. А из специй я, ребят, ложу по-флотски только черный перец. Хорошо прям так, ну, чтобы не было остро, ну, хорошо так. И чуть-чуть красного перца, сладкого. И все. Больше я ничего не ложу по-флотски, когда готовлю. Сейчас закрою крышкой, пусть обжаривается. Наберу кастрюлю воды и поставлю, чтобы закипело, макароны варить, ребята. Все как у всех, по-простому. Макароны по-флотски. Это блюдо, которое, мне кажется, все народы знают. И во всех странах, да, ребята? Ну, я имею в виду, которые страны. Ну, например, Казахстан, Россия, я думаю, точно знает. Ну и в Германии, наверное, то русские живут, конечно, наверное, тоже продолжают готовить такие блюда простые. Но мы готовим всегда, ребята. Мы в ресторане не питаемся. Но есть люди, которые, конечно, и ужинают, и завтракают в ресторанах. Мы, конечно, живем не так. Мы готовим кушать постоянно дома. И питаемся мы дома. В ресторанах мы не питаемся. Во-первых, это надо очень много денег. Во-вторых, я не считаю нужным в ресторанах, чтобы питаться, ребята. Все деньги в рестораны выкидывать. И, короче, так вот мы живем. Готовим, кушать дома, ребята. Ладно, здесь фарш с луком и со специями уже поджаривается. Сейчас я включу кастрюльку, ребята, с водой для макарон. Вот, ребята, фарш с луком и со специями обжаривается. Я сначала под крышечкой чуть-чуть подержала, а теперь без крышки, чтобы пожарился. Вот так вот, ребята. Воду поставила уже, соль рассыпала. Сейчас закипит и буду готовить макарончики. Ну вот эти я показала вам, ребята, уже макарончики буду готовить. Написано 7 минут. Я обычно больше варю, я буду 10 варить. Вот так, ребята. Все, ребята, фарш уже поджарила я. Так, поджарила с лучком, со специями. Весь поджаренный уже, вкусный. Так, ребята, сейчас покажу вам. Вот все,
Уже пожаренное, все сделано. Теперь ждем только макароны, ребята, когда сварятся. Все уже готовое. Такой фарш, ребята, обжаренный весь. Макароны варятся, ребята. Вот такие макарончики. Сейчас поварятся 10 минут. И все. Потом под холодной водой сполоскну их. Так я всегда делаю. И сюда будем закладывать. Вот так, ребята. У нас на улице дождь идет сильный. Погода ужасная. Пока макарончики варились, я уже помидорчики нарезала, ребята. Там еще огурчики внизу. Лучок, головочку маленькую. Поплакать успела уже. Лук такой злой оказался. Вот так, друзья. Макароны сварились. Сейчас все перемешаем. Наше по-флотски будет готово. Пойдемте со мной. Все, ребята. Фарш готов. Я показала вам. Макароны готовы. Сейчас все высыплю сюда. Горячее. Все перемешаем. И макароны по-флотски будут готовы, ребята. Салатик уже тоже нарезала. Сейчас только заправлю солью и маслом подсолнечным. И все. И обед готов. Свой долг исполнила, как говорится. Перед детьми. Это не долг, конечно, но кушать, готовить надо. Дети придут со школы, хотят кушать, конечно же, всегда сразу. Сыночек еще со школы идет. Хоть ему в школу, конечно же, еду даю я всегда. Ну, еду и попить. Но все равно, ребята, идет домой уже в 1 часу. И говорит: мама, я хочу кушать. Поэтому, конечно же, он придет с радостью поест. Тем более он сам сказал, что макароны хочу. Я говорю, по-флотски. Он говорит, да, давай. Я говорю, салатик. Он говорит, да, только с огурчиков, с помидорчиков. Поэтому, ребята, заказ исполнен детей. Вот, ребята, макароны по-флотски такие получаются. Вкусные и красивые. Простое, быстрое блюдо. Пожарил фарш с лучком и макароны натворил. И макароны по-флотски готовы, ребята. Вот так вот. Всем, кто кушает, тоже, ребята, приятного аппетита. Я сейчас помою посуду, плиту вымою, все здесь. Быстренько наведу порядкой. И потом уже буду садиться кушать, ребята. Вот так вот. Все, ребята, я сажусь обедать. Такой обед получился вот у меня. Макароны по-флотски, салатик сделала с огурцов, с помидор, с маслом, с луком. Вот так, ребята, по-флотски такие. Как у всех. Вкусно и просто, и быстро. Салатик вот мой. Чай, конфетки. Сейчас пообедаю, ребята. И побегу за сыном в школу. Будем делать уроки. Буду кормить сыночка. Вот так, ребята. У нас на улице сильный ветер. То темно, то светло. Вон в окошко, посмотрите. Сейчас вроде бы светло. Но ветер, видите? То светло, то темно сильно. Потом ничего не видно аж. То дождь идет, то потом прекращается. Такая погода, знаете, нехорошая, ребята. Вот так вот. Я, ребята, буду обедать. Всем, кто кушает, тоже, ребята, всем приятного аппетита. Кому понравилось видео, ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на мой канал. Хочу пожелать вам всем всего хорошего, здоровья, мирного неба над головой. Это самое главное. Сейчас наше время. И всего-всего хорошего, ребята. Всем пока-пока.